Так, Т5 собрал. Сверху только мотор. До конца не собирал. Нам нужно проверить, будет ли у нас клапан тарабанить. В общем, гидрики новые, распредвал новый. Все поставил, отрегулировал форсунки. Завел, а клапан как тарабанил, так и тарабанит. Помочь этому может только замена головки. Замена клапанов здесь ничего не решит. Они как тарабанили, так и будут тарабанить. Ну вот так вот. Получается только так. Если надо делать все идеально, то только будет замена головки на новую. Отсюда все вынимать и пересыпать на новую головку. Новая головка брать только с клапанами. Чтобы она в сборе была не полностью, а то их продают полностью. А там гидрокомпенсаторы, распредвал там некачественный. В общем, расклады только такие, надо думать, решать, что делать. Собрать все как есть или все-таки разбирать дальше ее.